Друзья, привет всем, с вами Зарецкий Роман, Константин Половинкин. Сегодня 27 декабря 2024 года. Мы сделали вот такой камин. Практически сделали. После Нового года будем заканчивать, выкладывать топку. Высота у нас от пола до верхней части у нас 8 метров. Осталось еще вверху немножко доложить. Вот такой немаленький камин. Сегодня слезли мы с трубы, мы ее закончили. Всем спасибо за внимание.